Всем хай, мои дорогие друзья! И сегодня вы на канале Мини-Няшка. И сегодня у нас будет ужасное качество видео. Поэтому ждите. Короче, я выгуливаю свою собаку. Да, Дарик? Дарик! Дарик! Дарюха, иди сюда, толстое брюхо. Он не хочет. А я буду грустить, да? Эй, Дарик! Эй, Дарик! Эй, Дарик! Дарик не хочет. Дарик, все-таки иди сюда! Он не хочет, ладно. И меня в этом видео будет очень плохо слышно, потому что я живу возле моря. А, да, народ, я живу возле моря. Капец. Дарик. Дарик. Дарик! Иди сюда! Ты где пропадал? О, где-то пропадал, короче. Блин. Ладно, у меня что-то пальцы. Ну да ладно, идем дальше. В поисках веселухи. Найс. Дарик. Дарик, я слышу, тебе весело, да? Тебе очень весело. Кажется, что далеко на самом деле. Да, он далеко, Дарик. Не убегай. Я бегу за тобой. Не убегай, смотри. Ну, короче, забыла представиться, вы на канале меня. Да, вы очень много ждали этого приветствия. И меня не будет слышно. Повторю еще раз эту офигительную новость. Лицо свое я вам не покажу. Поэтому идите нафиг. А я вам покажу свою собаку. И как мы с ним гуляем. И проводим время. Поэтому, ну, как бы так. Ну, блин, камера. И да, я снимаю не на профессиональную камеру. Я снимаю на обычный Samsung S6H. Да, можете мне похлопать. Я похлопаю сама себе, если вы не похлопаете мне. Поэтому... Какашка напоминает мне голос. Это одно и то же. Блин, я подавилась. Мы продолжаем ходить. И, блин, да, красок везде. Ну, слушай, ну да ладно. Вы на этом канале сможете увидеть похождение моей собаки. Похождение моей собаки Дарик. Да, Дарик? Дарик, скажи, да. А, Дарик согласен. Поэтому мы будем грустить и смотреть, как моя собака сыта. Да, Дарюха. А я почему-то люблю переводить камеру на свою тему. Привет! Пошли давай. И да, что хотела напомнить. А это в канале я буду снимать влоги, но не показывать свое лицо. Так что вот вам. А поэтому идем дальше. Идем. Бычки. Идем дальше. Эй, да. Окей. Это видео пробую вам сказать, как мне офигенно жить. А вам нет. Блин, я только сейчас что снимаю. Дарик, ты где? Это мы. И если что, моя собака Лабра. Ага. Моя собака Лабра. Чипочки. Ну, сейчас снимать дальше, раз мы идем домой. Окей. Дай. Давай. И на этом вот что-то полявлю. Это у меня из магазина. А мы с Дариком идем домой. Сейчас подошлю, да. Короче, вот банан.